Ты оставил величие трона, славу, дом, где любимый Отец, и свою дорогую корону променял на терновый венец. Зная цену души человека, зная планы врага хорошо, и Иегова, Бог, сущий от века, лишь единственный выход нашел. Мир греховный, Сын Божий спустился, стал таким же, как все малыши. Бог в малютке простом воплотился ради нашей бессмертной души. В этом, в яслях лежащем младенце, и спасенье, и счастье мое. Потому я с волнением в сердце вспоминаю сейчас Рождество. Иисус, Твое имя родное, день и ночь я хочу восхвалять за чудесное право такое Твоим чадом себя называть. Аминь.